московская эстрада в лице Ильи Набатова. Цвет Москвы здесь у вас, в ВТО на дивном празднике бьют часы, поздний час, входят скромные эстрадники, принесли слова приветные для театра малого, от эстрадного концертного, от искусства малого. Бьют часы в ВТО, славный юбилей отметите, много лет, ровно 100, да еще вдобавок с четвертью, старики душою юные, только годы катятся, но зато недаром бурные ваши силы тратятся. Любит вас наш народ, на весь мир театр славится. 1000 лет пусть пройдет, он все так же будет нравиться. Лучше нету того цвету, если яблони расцвесть. И спектакля лучше нету, если яблочки наесть. Как увидишь, как услышишь, прямо в сердце может влезть. Лучше нет того театра, там, где яблочки наесть. Ярче нету того цвету, коль могла б крапива цвесть. Беспокойней нет соседа, чем у вас под боком есть. На неглинной мосэстрада мы от вас невдалеке. Мы стоим почти что рядом, вы на М, а мы на Э. Теплотой, простотой своей радуй, славный малый наш юный старик. Да ты знаешь, чего тебе надо, тем ты малый театр велик. И не ставишь того, что не надо, а у иного театра в работе есть уклон намудрить, перебрать, словно ищет в потемках кого-то и не может никак отыскать. Любит вас наш народ, на весь мир театр славится. 1000 лет пусть пройдет, он все так же будет нравиться. Сейчас вас будут приветствовать молодые актеры московских театров.